Мне не послышалось. Кто-то постучал в окно. Наверное, показалось. Блин, я опаздываю. О, Никит, привет. Здрасте, дядя Вов. Как вы? Да, потихоньку. Ты сам-то как? Выглядишь устало. Так, не выспался. Ладно, я пойду. Да, давай, заходи, если что. Что, опять? Кто же это может быть? Надо спросить у дяди Вова. Дядя Вова, откройте, это я, Никита. О, Никит, привет. Здрасте, дядя Вов, можно зайти? Ну, заходи. Ну, рассказывай, ты по делу или просто так зашел? Дядя Вов, а вы знаете что-то о стуках в окнах? Стуки. Ты их тоже слышал? Да. Вы знаете, кто стучит в окна? Да, я знаю, кто стучит в окна. Я его видел. Это что-то нечеловеческое. Оно очень высокое и худое. Я уверен, что это оно стучит в окна. Вы уверены, что видели его? Клянусь Богом. Ладно, спасибо, что ответили на вопрос. И да, Никит, если услышишь стуки, лучше не подходи к окну. Хорошо. Интересно, что же видел дядя Вова? Может, он просто перепел? Или ему показалось? Ладно, пойду спать. Что это? Никит, ты как, в порядке? Да, я в порядке.